Маленькая родина, маленькая родина, северный городок. В валенках вся пройдена прямо и поперек, улицами снежными годы ко мне идут. Чудится мне прежнее, видится наяву. Выше меня высятся горы сугробов тут, вышивками бисера звезды в ночи текут, кажется. Мой краешек в снежной ночной тиши вяжется мне варежкой, варежкой для души. Мне 35, и, в общем-то, легка моя дорога, ровная доселе. Смотрю, как в озере купает облака июнь, нагрянувший к нам на север. И в день такой не думать ни о чем, подставив солнцу сомкнутые веки. Но я смотрю, а за моим плечом встает все то, ушедшее навеки. И жаль всего не сделанного в срок того, что не случилось между нами. С тобой вдвоем не пройденных дорог, когда-то не промолвленных признаний, но, видно, так устроено, болит по осени прощальным криком птицы. Гораздо больше шепчется молитв не в церкви, а за стенами больницы. Полушалок. Тот страшный год, военный год, он превратил в голодный род деревню нашу. Он рос бедой, гремел грозой, и мужики шагали в строй, а не на пашню. На 100 дворов из мужиков один седой, другой молодой, осталось двое. Стояли голыми поля, рожала черная земля не рожь, а горе. Здесь каждый дом окопом пах, мы окопались в погребах, мы воевали. И укрывала мама нас в вечерний, самый горький час своею шалью. И с той поры, как дорог мне, служивший службу на войне, тот полушалок. Весенний май, победный май, худые плечи обнимай, как украшал он. Вымазан солнцем медовым мой подоконник, и снова я собираюсь из дома, я достаю рюкзак. Путь мой не близкий, там лихо вспыхнет костром облепиха, трубы печные, запыхав, выбросят белый флаг. Будет там сердцу покойно, окна под вечер открою, месяц на мой подоконник скатится просто так. Будем вести разговоры, не задвигая шторы, не опасаясь шторма. Я достаю рюкзак. Бинты. Когда в октябре выпадает снег и черный город выбеливает, ко мне приходит старушка во сне в старом халате фланелевом. «Деточка, я расскажу тебе так», — говорит и губами шамкает, дырки в разорванных животах, затыкая своими шапками, везли солдатов на школьный двор, ставший военным госпиталем. Что мы могли? Один разговор. Держись, родной, спаси Господи. И день и ночь сидели при них, повязки меняли, кормили, а с тех, кто помер, снимали бинты. Бинты в дефиците были. Мы шли на озеро их стирать, сушиться вязали на вербу, чтоб новых раненых бинтовать на завтра было бы чем бы. И верба эта, ветви клоня, стояла невеста неужто ли, как будто себя бинтовала земля, если уж люди не дюжили. Пусть годы прошли, но и всякий раз вот этим вот снегом ранним бинтует город. Бинтует нас и те фронтовые раны. Гроза. Как громыхает раскатисто, город охвачен грозой, дождь по карнизам катится, падает наземь стеной. Ливнем отмыты улицы, водовороты бурлят, спины берез сутулятся, мокрой листвы водопад. Как устоять под крышею? Выскочу прямо под дождь, ярче,
Молнии рыжие, громче небесная дрожь. Я не хочу сухою быть, вымокну, вытеку вся. После грозы спокойными станем и город, и я. После грозы задышится ровно, покойно, легко. Ну, а пока пусть брызжется радостью сердце мое. Край у земли. Как видно, не зря ты родился, где край у земли, где Баренцев берег и тундры, седые хибины, где в кучу одну непокорные ветры смели и небо, и тверди, и сплавили все воедино. Мой мальчик, отсюда до Бога рукою подать. Здесь небо так близко, что мы с ним почти что соседи. Тут, главное, милый мой, не разучиться сиять. Светло только тем, кто и сам нескончаемо светит. Мой мальчик, не бойся ветров и суровой зимы. Ты будешь в тепле, если сердце останется жарким. И помни, не зря ты родился, где краю земли, где свет маяков даже в буре по-прежнему яркий.